60U1213 – новая стиральная машина от Атлант. Модель отличается технически грамотной конструкцией и продуманными технологиями, что дает гарантию длительной и стабильной работы. Новая узкая стиральная машина занимает гораздо меньше места по сравнению с машинами стандартных размеров, отстирывая при этом до 6 кг белья за раз. Для предотвращения непредвиденной ситуации, связанной с утечкой воды при стирке, у машины наливной шланг имеет защитную систему Aquaprotect. Такая защитная система в машине поможет избежать неприятных ситуаций тем, кто живет в многоквартирном доме. Неоспоримым достоинством данной модели является высокий класс энергоэффективности А2+. Стиральная машина оснащена дисплеем с сенсорными технологиями управления, на котором отображается ход работы техники. Электронное логическое управление позволит подобрать оптимальный режим стирки. Благодаря интеллектуальным программам она не только интуитивно понятна в управлении, но и обеспечивает превосходные результаты стирки при низком потреблении воды и электроэнергии. На включение машины и включение дополнительной функции указывают светодиодные индикаторы, расположенные рядом с кнопками. Индикаторы и сегментный дисплей машины размещены на панели управления, что облегчает визуальное восприятие отображаемой информации о работе машины. Посмотрев на дисплей во время работы машины, можно узнать, сколько времени осталось до конца или начала стирки, какая операция стирки выполняется в данный момент. Если есть желание, то владелец может принять активное участие в создании режимов, которые стиральная машина готова запоминать с помощью любимой программы. Функция защиты от детей поможет заблокировать кнопки и поворотные ручки на случай, если ими заинтересуется ребенок. Это защищает также от внесения случайных изменений в программу во время работы прибора. Данная модель стиральной машины отличается не только глубиной корпуса, максимальной загрузкой белья, но и скоростью отжима 1200 оборотов в минуту. Многофункциональная стиральная машина Атлант 60U1213 без сомнения талантливая техника. Такая стиральная машина сочетает в себе компактный размер, высокую мощность и функциональность.